Привет, друзья! Ну что хочу сказать, едем сейчас грузиться. Сначала в Подольск, потом в Остряковский проезд, рядом с Варшавкой, с МКАДа съезд. И потом выгружаться. Но выгружаться, наверное, на следующий день поедем. Едем за алюминием, за листами. Сначала у нас по плану Подольск. Погнали. Так, друзья, ну подъехали мы в Подольск на загрузку. Грузиться будем тут. Сейчас, наверное, в 4-е ворота заедем. Загрузимся, покажу. Так, друзья, загрузились, выдвигаемся. Теперь с вами на Варшавку. Там грузиться. Тоже все листы алюминия. Надо сейчас будет заехать покушать. Ребята, идем пожрать. Сейчас выйду, покажу, как припарковал машину. Так, ребята, останавливаемся поесть. Когда стоят грузовые знаки. Все стоят вдоль дороги. Скания тоже кушала. Рядом с газончиком стал. Он нам какой-то раритет возит. Ребята, будем кушать. Там 2 картошечки, чизбургеры. Ну, естественно, кола. Будем травить свой организм. Всем приятного аппетита, кто смотрит в этот момент и ест. Ладно, покушаем, будем дальше снимать. Ребят, происходит погрузка. Сейчас еще одна пачка вот такая вот будет. Вон на погрузчике. Упаковали он в полиэтилен. Верхний лист он с завода в полиэтилене. Нижний все накрыли. Сейчас состропуем здесь и все. И будем выдвигаться. Все, ребят, мы загрузились. Я вам показал груз, как стянули его. Пленкой накрыли, чтобы не возникали на разгрузке. Ну и все, а сейчас двигаемся в сторону базы. Сейчас до Варшавки доедем, крутанемся и по МКАДу попрем до Новорязанки. Друзья, доброе утро. Чуть-чуть нас подзамело и стало прохладно. -2 вроде на улице. Все нормально. Все завелись. База пока спит, а мы выдвигаемся на работу. Сейчас нам проскочить до МКАДа и по МКАДу до Ярославки, а там до Ходькова. Ладно, трогаемся потихонечку. Все, ребята, мы разгрузились. У меня тут скользко, на бобкэте здесь начистил снегом, у него резиновая, резиновая
плашка снизу ковша. Он не то что почистил, он почистил и укатал в то же время. Так скользко, нереально просто. Но мы разгрузились и подвигаемся пока в сторону базы. Или что у него не Бобкэт? А, Бобкэт у него. Вот. На выезд. Дуем. Поехали в ворота. Погода, ребята, просто радует. Ехали сначала, снегопад был, а сейчас солнышко светит, вообще бомба. Дорожка в снежке, в снежку. Все, двигаем в сторону базы. Всем спасибо, ребята, за просмотры. Те, кто смотрят, не забывайте комментировать, пишите, что вы хотели бы, чтобы я снял. Будем снимать. Поэтому еще раз всем спасибо. Пока-пока.